Всем привет, друзья, с вами Александр, и сегодня я решил записать достаточно полезное видео для всех тех, кто снимает свои видео на видеокамеры Sony. Ну, в частности, я думаю, что, может быть, это видео будет полезно и пользователям остальных именно видеокамер, не зеркалок, не всяких мыльниц, фотоаппаратов, а именно вот видеокамеры. В чем, собственно, проблема и почему я решил записать это видео? Не так давно я стал обладателем достаточно простенькой камеры от фирмы Sony и столкнулся с такой проблемой, что при добавлении файла MTS, в котором пишет камера при максимальном качестве, когда я кидаю этот файл MTS в Adobe Premiere, у меня просто-напросто нет звуковой дорожки. Вот сейчас я вам покажу, каким образом это решается, и предварительно покажу, что происходит, когда добавляешь просто MTS файл в непосредственно Adobe Premiere. Сейчас создам новый проект и как раз туда добавим MTS файл и посмотрим, что из этого получится. Изначально у меня на камере находится вот такая вот папка Private, и в папке Private есть папка AVC HD, AVC HD. Все содержимое вот сюда скопировал. Вот видите, AVC HD, BDMV. Заходим вовнутрь, тут есть папка Stream. В папке Stream как раз хранятся MTS файлы, которые нас интересуют. Несколько роликов отдельно снятых было. Ну, тестовых, пока ничего серьезного не снимал, так как разбираюсь с камерой. И давайте попробуем вот самый первый ролик, который я снял. На нем я снял нашу кошку, одну из двух. Вот. Ну, как видите, то есть видео идет. Но сейчас притормаживает, так как это полноразмерный, скажем так, предпросмотр. И вот здесь видеодорожка есть, аудиодорожка просто-напросто отсутствует. Вот такая проблема была. Я перевернул кучу интернета, читал на форумах, на сайтах. Все люди гоняются за всякими конвертерами и прочим. Вот, на деле все оказалось гораздо проще. Я надеюсь, что, скажем, такая фишка поможет вам сохранить, во-первых, время, которое вы тратите на конвертацию. А во-вторых, вы просто оставите свое видео в том же первичном виде, в котором оно было снято, без всяких потерь качества. Давайте назовем этот файл, к примеру, MTS Original. И вот в чем заключается, собственно, сам твик, так называемый. Вот у нас разрешение MTS. Мы его меняем на AV. Жмем Enter. И соглашаемся с вопросом системы, точно ли мы хотим поменять расширение файла. Добавляем его в Adobe Premiere. И как видите, у нас уже появилась аудиодорожка. Теперь это все, но вам, скорее всего, это не будет слышно, потому что я пишу сейчас на внешний микрофон. Но звуковая дорожка, как видите, появилась. И, в принципе, теперь вы можете спокойно работать со звуком, синхронизировать его с внешним микрофоном, либо же просто заменить на отдельный звуковой файл, который вы писали отдельно, либо же просто что-то делать уже со звуком.